Вітання, видавати зірковий коктейль, програм про відомих та талановитих. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Галіцина, жінка, яка війшла до п'ятірки найкращих світових художників у піщаній анімації. Тетяна, якщо я не помиляюся, ви родом із Харкова. Ні, я в Харков приїхала 15, ні, 13 років тому, а родом я з Криму. Знаю про то, что за образованием вы экономист, а как же так случилось, что связали свои своей жизни из песчаной анимации? Ну с самого детства я обожала рисовать, то есть это было, наверное, самое любимое мое занятие, и даже очень мечтала стать дизайнером, больше вот идти в такую художественную, в творческую профессию, но моя семья была категорически против. Ну в общем-то так получилось, что рисование это было моим хобби, а в общем-то профессию я получила такую достаточно конкретную и совсем не творческую. Когда я про то, что а, ваше хобби уже є не только хобби, али вы хотите то и повязать и свое житие и профессию а, властной измальенками за песку? А, таким переломным моментом стал период беременности. Наверное, это вот какой-то волшебный абсолютно момент был, потому что появилось немножко и больше свободного времени и какой-то, я бы сказала, невероятное желание творить, вот что-то создавать. Я постоянно что-то делала из глины, лепила, рисовала. И вот в один момент узнала о песочной анимации. Естественно, сначала решила, что это невозможно, это вообще что-то за гранью чего-то реального. Ну, в общем-то, решила попробовать. И такой был вечер, когда я уложила, уже у меня дочка родилась, я уложила дочку спать, и в 9 часов вечера села рисовать песком. Это был самый первый момент, когда я решила попробовать. И долго так рисовала, рисовала, хотя я не, знала, не понимала, сколько проходит времени. И в какой-то момент, когда дочка проснулась, что-то помурчала, помяукала, я так что-то я устала, хочу я водички попить, захожу на кухню и уже расцвела. То есть я поняла, что я смотрю на часы 6 часов утра, то есть я просидела целую ночь. Ну и, в общем-то, потом это переросло в такое еженочное рисование. И дальше я начала интересоваться больше как создавать сценарии, как создавать свои истории. Уже пробовала какие-то делать первые свои фильмы, снимать песочные. В общем-то, так увлеклась очень серьезно. А что можете сказать, вот, взагали, про инструменты ваши? Это особливый какой-то песок, особливый скот, там, я не знаю, поверхня какая-то На самом деле рисовать можно абсолютно любым песком, главное, чтобы он был удобный для художника. У меня песок специальный, который обработан, который не расслаивается, и он достаточно легко ведет себя на стекле. На самом деле рисовать можно ну вот, практически всем, чем угодно, что сыпется. Вот, для детей, например, я так экспериментировала с дочкой, и поняла, что если она у меня будет есть песок, я ей не дам. Вот, и даже в школах мы сейчас используем для маленьких детей манную кашу. Мы, конечно, не говорим детям, что это, что это не песочная, а манная анимация, но, в общем-то, э, то есть вплоть до манной каши. На первый взгляд может еще что это достаточно легкая справа. Что вы можете сказать, что тяжело малювать вот такой способ? Знаете, наверное, с первого момента, когда начала рисовать песком, мне это настолько понравилось, что э, каких-то особых трудностей я в этом не чувствовала. Да, я понимала, что не все получается. И многие элементы я отрабатывала, прорабатывала, искала как-то лучше создать, как сделать. Но вот этот весь процесс обучения, становления, он в удовольствии. Вот когда тебе нравится то, что ты делаешь, нет того, что это тяжело. То есть я рисую уже больше семи лет. Я понимаю, что и еще я представляю, чему еще стоит научиться, что можно еще попробовать. Это процесс, который не заканчивается. То есть я не могу сказать, я уже научилась или через год я научилась. Мне нравится то, что я делаю. Я получаю от этого удовольствие, поэтому не могу сказать, что это для меня тяжело. Я знаю, что вы почили свой в еще и разные такие варианты, интересных, а, скажем, анималинки, да. и малью это а, лазером и водой, так? Да. А, Расскажи, пожалуйста, про такие интересные особенности. Чеми дрязняются ванны от песочной анимации? Конечно, это совершенно другой вид искусства, и тоже вот рисование светом, наверное, это вот Такое магическое такое действие. Единственное, чем похоже с песочной анимацией, тем, что ты создаешь историю, создаешь сценарий и развиваешь этот сценарий Свой перед зрителем. Но это происходит в полной темноте, и ты рисуешь светом. На самом деле, просто дух захватывает, когда на это смотришь, но даже когда это создаешь, потому что ощущение такой сказки, какой-то магической обстановки, когда буквально вообще из ничего, из света, ты создаешь образы и целую историю рисование на воде, ну то есть это такая старинная, я бы сказала, турецкая техника, много-много лет, даже даже столетий существующая, не скажу точно сколько, и такой способ создавали узоры, которые переносили потом на ткань, в общем-то более абстрактный, более такой яркий, более, я бы сказала, такой эмоциональный идет рисунок, нежели конкретный, тоже есть, ну вот в каждой технике есть своя прелесть, есть свое удовольствие. А чья у вас улюбленная Что вы найди, чтобы... Ну вот наибольше для меня все-таки песок и свет. Вода, я ее люблю, но вот она для меня спокойная. Как-то больше динамики жизни я чувствую в свете и в песке. Как вы его драматургии? На самом деле сюжет он больше как бы рождается из сердца. И Конечно, думаешь над переходами. Как лучше сначала придумываешь историю, потом представляешь, как ее лучше показать, какими образами передать, подбираешь трансформации, чтобы это было не просто набор картинок, а чтобы это были переходы из одной картинки в другую. Это целый как бы, процесс такого создания, но самое главное, такая квинтэссенция, это чтобы мурашки по коже ходили, причем у тебя тоже. То есть если ты уже все создал, скомпоновал, а ну, как-то вот... Да, красиво, но вот не, не, не цепляет. Вот самое главное, чтобы у тебя к этому вот так душа лежала, и самое главное, чтобы отвечал этот песок тебе. Вот, вот это вот самое главное в песочной анимации. Я брала участие в шоу Польша моя таланта в шестом сезоне и утрамала там перемогу. Да. ремонту. Вот и як наважилась взагали из Украины поехать в Польшу на конкурс. Так получилось, что в принципе большая часть моих выступлений проходила за границей, в том числе и в Польше. И просто однажды, когда а, знакомые, с которыми я сотрудничала, там предложили, может, ты возьмешь участие, uh -huh. может, ты примешь участие в программе Польша моя Талант? Я сначала, ну нет. Тем более я ни одного слова не понимала, не говорила по-польски. И... Ну как, ладно, я понимаю, что я выступаю молча, но мне же будут что-то говорить, возможно, и мне придется что-то ответить, ну, как с этим быть? В общем, если честно, ужасно волновалась и поначалу не хотела идти. Ну, в общем-то, потом пересилив так немножечко себя, думаю, ладно, выучив слово Денькуэ, спасибо, Пошла на, пошла на программу. Причем после первого выступления, когда зал аплодировал стоя, зрители почти все плакали, судьи плакали. И у меня накрывает эмоции, я даже слово «джиньку» я забыла. Я прыгала и кричала «спасибо». Это было, наверное, такой ин интересный, очень интересный и эмоциональный такой опыт для меня, очень сильно, потому что ну, это были и переживания, но и огромное удовольствие вот от, от такого выступления. Интересно, чем было вам страшно, чем можливо цей конкурс чемусь вас навчив. Наверное, вот этот момент того, что я немножко не понимала того, что происходит во вокруг, с одной стороны, это было крайне сложно, с другой стороны, это было так, что Ну, будь что будет, называлось так. Я не знаю, до последнего момента я сомневалась в том, что я выиграю. Даже когда я уже стояла в тройке победителей, и когда сейчас назовут победителя, я была уверена в том, что я займу второе место. И для меня было так Почетно, достойно войти в тройку. Я как бы в принципе свой результат вполне, ну вот, не было такого стремления, желания конкретно к победе. Хотелось, конечно, чтобы это было принято, чтобы тебя поняли. И в принципе, будучи в тройке, я была уже, ну, так, в, вполне, вполне довольна тем, что я молодец. Вот. А в тот момент, когда называли меня, я просто не могла даже поверить. То есть это было такое... как как так, что происходит, вот. Благо речь была не очень долгая, там была выиграла Татьяна, и я так Ах, что что? Ну на самом деле осознание вот такой победы пришло только на следующий день, когда уже будучи на эфире Тэфалена и показывали эти кадры видео, я смотрю, понимаю и так это же я! Вот, то есть на самом деле как бы я уже понимала, что все как произошло, но вот было все равно какое-то такое осознание. Не пришло осознание, вот пришло на следующий день, наверное. Вы отримали 300 тысяч злотых и, власне, большую часть планировали отдать детям. Чи выконала задуманное? Конечно, отдала. Вторую половину я изначально говорила, что я буду менять квартиру свою. В итоге я и квартиру себе не купила. Я открыла школу в Польше. В общем-то часть денег я просто отдала изначально тем деткам, которым планировала. Ну даже не, не только тем, которым планировала. То есть возникли еще ситуации, например, там мне позвонили знакомые, сказали, что сейчас проходит благотворительный там сборы еще для одного ребенка. То есть как бы это не было там четко только тому, тому, тому. То есть в принципе это было достаточно легко и приятно. И для меня было важнее то, что я получила вот тот опыт, то признание и ну, вот ту победу, которую я получила, вот это было приятно. На самом деле на деньги я не рассчитывала, идя на проект. Поэтому для меня это было, я понимала, что я хочу что-то сделать действительно хорошее, классное. И вот, ну, если в этой ситуации я могу кому-то помочь, это вообще прекрасно. Вот. Ну, в общем-то, а второй вариант это была школа для того, чтобы я понимаю, насколько это потрясающее, развивающее занятие рисование песком. Я хочу, чтобы как можно больше не только детей, на самом деле и взрослых пробовали, учились рисовать песком. Традиционным запитанням у нашей программе есть своєрідна ассоциативная гра, где вам варто уявить, что існує коктейль под названием Тетяна Галицына. И вот какие ингредиенты должны войти до этого коктейля? Ой, там будут фрукты экзотические, но он будет синенького цвета. Не знаю. Вот я себе представила сейчас коктейль, он с кусочком ананаса, и он обязательно голуб... такой темно-голубой, синий, скорее. А как бы это было рисы характеру? Наверное, открытость и какая-то легкость, такое стремление к чему-то. Я даже сама не могу выразить словами к чему. То есть вот какое-то состояние полета. Дякую вам за спелкувание. И дякую также вам, любые глядачи, за то, что вы сейчас провели разом с нами. И мы встретимся ровно за тиждень. Бувайте.